Я ездил по южному берегу Крыма. Не Крым, а копия древнего рая. Какая фауна, флора и климат. Пою, восторгаясь и озираю. Здесь море, дирижер, а резонатор дали. Концерт высоких волн здесь ясен наперед. Здесь звук, задев скалу, скользит по вертикали. И эхо среди камней танцует и поет. Поднимались на Эпетре, катились камни из-под ног, стремясь, играя, между сосен кипел поток. Не бойся, подойди, дай руку, стань у края, как сдавливает грудь от чувства высоты, как этих острых скал причудливы черты, их розоватые уступы облетая. Где мы не бродили, там дни сменялись, как стихи. Баюкал ветер, а будили в цветущих селах петухи. Я видел мертвый город, ямы былых темниц, глухие храмы, безмолвный холм Чуфут-Кале. Небес я видел блеск блаженный, кремнистый путь, эскид смиренный и кельи древние в скале. Я счастлив был в то пламенное лето. Внизу шипел сверкающий прибой. Змеились блестки солнечного света в кустах, в песке, на влаге голубой. Я видел Крым из окна автомобиля. Везде он разный, магический, живой. И знаю точно, каждому по силам найти здесь место под свой прибой. Кто ты, Россия? Мираж, наваждение, была ли ты? Есть или нет? Крым, море, головокружение, бездна, безумие, свет.